Как же мне это напоминает российский мой сквер. Когда я жил в России, в Москве, недалеко от дома, сквер вот такой был. И запах листьев вот этих вот я не чувствовал уже, наверное, лет 20 с лишним. Вот эту осень российскую я не чувствовал уже очень много лет, ребята. Вот этого, увы, в Калифорнии нету. Вот такой природы в Кали, увы, нету.